Сегодня у нас на обзоре Супротек. Поговорим, что такое Супротек, что это за хуета, что это за лохотрон вонючий, который впаривает людям постоянно в магазинах, там везде. Зарядку отсоединил. Лучше в танки играть, чем заливать себе Супротек. Я вам сразу скажу. Вот этот Супротек, вы видите уже сколько Супротек стал стоить. Раньше стоили не по 5000 эти присадки, а теперь этот Супротек для дизеля, для топлива стоит у меня 500 рублей. Его нихуя никто не покупает. Было у меня таких 3 присадки или 2 там. Для бензина было, блядь, для дизеля. Да, все здесь красиво расписано. Нашел я базу, где эти присадки покупают, продают за копейки, блядь. То есть эту реально присадку я беру за 300 рублей, продаю за 500. Ну вы сами понимаете, Супротек купить за 300 рублей это просто пиздец. Как это так? Это же Супротек, ебаный урод. Супротек это если вы зальете себе в двигатель, у вас двигатель, блядь, излечится. У вас двигатель станет охуенным, ебать. Вообще там будет работать как часы, блядь. У кого даже мотор застучал, вот застучавший мотор, заливайте эту присадку. Пиздец, короче, полный. Звук на танках меня заебывает. Сейчас я уберу чуть его. Поэтому, когда пришел этот долбоеб Супротека с магазина, я его просто выгнал. Пришел он второй раз до меня в магазин, я ему сказал, ебло набью, блядь. И он заебал уже до меня. Приходил 10 раз этот долбоеб ебучий, блядь. Мне, короче, похуй, блядь. Я сказал, нахуй вы срались со своим, отъебитесь от меня своим Супротеком, блядь. Что вы доебались до меня? Приезжает один здесь, короче, ладно, там эти долбоебы, которые ходят, предлагают эту хуйню, да. Там они готовы отсосать у вас, лишь бы, чтобы вы купили эту присадку. Ну, короче, этот долбоеб здесь один, который ремонтирует телевизоры у нас, блядь. Вроде так мужик нормальный на вид. Вроде, блядь, знаете, там не сильно он и долбоеб. Короче, блядь, Infiniti у меня застучало, это проклятое. 2 раза стучал мотор на Infiniti FX35, заебался его делать. Ебаную Infiniti купил за 1 миллион с чем-то, продал за 550 тысяч застучавшую. Ну вот этот долбоеб пришел, который телевизоры делает и всякую хуйню. И он мне говорит, блядь, залей Супротека, блядь. Я говорю, куда, блядь, залей? В Infiniti, говорит. Я говорю, куда, блядь, в жопу? Глушитель ее залить или куда этот Супротек залить? Он говорит, залей этот Супротек, блядь, говорит, в двигатель. Говорит, он стучать перестанет. Я говорю, слышишь, блядь, я вот честно говорю, я вот понимаю этого долбоеба, который приходит, да, этот Супротек предлагает здесь, эти менеджеры, блядь, будем говорить, да, эти долбоебы, которые предлагают Супротек, я их выгоняю с магазина, и уже не раз я их выгонял, они, слава богу, сейчас до меня не ходят, потому что уже люди раскусили, что это хуета, блядь, конченая, лохотрон ебучий, блядь. И они, короче, уже пидорасы эти не ходят до меня. Потому что, почему их пидорасами называю? Потому что реально заебывали, ебать. Реально заебывали, спорили здесь со мной. То есть они приходят не только, короче, просто предлагать продукцию. Они приходят еще в ебало выпрашивать. То есть они хотят, чтобы ты им дал в ебло, короче, блядь. Эти, блядь, долбоебы, блядь. Но только потом они бегут в милицию, блядь. Когда ты начинаешь их бить по-настоящему, блядь. Ебалом об землю там или еще что-то. Они начинают, короче, бежать в милицию сразу. Жаловаться, блядь. А так выпрашивают реально пиздюлей. Но тема в том, что не будем говорить за этих дураков, короче. Тот, который ремонтировал телевизоры, блядь, я ему говорю, если я сейчас, блядь, эту хуйню заливаю, блядь, себе в мотор в Infiniti, и он мне перестает стучать, блядь, я тебе ее нахуй отдаю, блядь, эту Infiniti. Я тебе просто нахуй отдаю. При свидетелях там спорим, блядь, все. Если также мотор на ней стучит, я тебе эту присадку, ты при мне ее выпиваешь просто. Вот берешь ее и выпиваешь. Давай, говорю, заспорим. Ты же сам говорил, что у тебя на мотоцикле коленвал заклинил. Ты 2 капли Супротека кинул, капнул туда. Это он нам рассказывал с папой, блядь. Что он в заклинивший спортивный ежак капнул 2 капли Супротека, блядь. И у него коленвал перестал на ежаке стучать, начал крутиться там. Ну, такую хуйню он рассказывал. Это такие же менеджеры, такую же хуйню вам расскажут, которые хотят впарить ебаный Супротек, эту присадку. Я говорю, блядь, ты ее выпьешь, короче, при мне. Не, нихуя. Так а что ты тогда, говорю, гандон здесь разъебашь, развонялся, говорю. Если ты, говорю, ну, тупишь, блядь, реально, блядь, иди нахуй отсюда тоже, говорю. Ну, кошмар какой-то. Я за эту присадку ругался не с одним, короче. Потому что реально я не верю в этот Супротек. Я знаю, что это лохотрон. Это Супротек еще, вот это для вас этот Супротек, да, вы там смотрели там 2 года, 5 лет назад. А я эту залупу еще видел, короче, 20 лет назад, когда на Фортуне, на авторынке стояла эта машина с убратым поддоном. И машина работала без масла, да. И там была написана реклама Супротек. Смотрите, вот машина работает без поддона. Она прям на стенде стояла, эта машина. И пока там был снятый поддон, блядь.
И ну что там оказалось в конце концов, что они эти вкладыши на подшипниках стояли, блядь. Там специально эту машину сделали, специально сделали этот стенд весь под нее, блядь. Ну, лохотрон, короче, просто лохотрон самый настоящий. Также в интернете читал про этот Супротек. Сколько я там не читал, везде написано, что это лохотрон. То есть нормальные там, которые действительно там не пиздят, они сразу говорят лохотрон, просто лохотрон. Поэтому смотрите сами, если вы залили себе эту хуйню, блядь, то вы дураки полные. Ставьте лайки там вниз, мне похую, блядь. Но факт в том, что только долбоеб может купить эту хуйню, только долбоеб. Есть присадки и там ресурсы, есть присадка, да, например, там всякие там реметаллы, блядь. Есть присадка хорошая от ВМП Авто, например. Сейчас покажу, блядь, я не знаю, снимал или не снимал, блядь. Сейчас почему-то многие присадки не льют, а льют только Супротек, идиоты разные. Вот есть Магнет R14, да, присадка. Это эвационная добавка, ну понятно, это стабилизатор, даже это не присадка, это стабилизатор масла. Кто ездит на масле 5х20, 5х30, типа оно стабилизирует это масло. Но это случайно мне попала эта присадка, я нечаянно заказал. Вообще заказывал именно присадку, не стабилизатор. А попал в стабилизатор масла. Вот теперь впарить его кому-то хуй его знает. Кому себе его только залить, блядь, и все. Между прочим, да, вот с этой хуйней, верьте, не верьте, поршня намного чище. Вообще двигатель внутри очень чистый после этой присадки. Я лично сам себе на Хонду ее заливал, я не знаю. Конечно, я масло там все лил, там манол туда, синтетику. Первый раз туда ZIG X9 залил с этой присадкой. Ну, конечно, двигатель блестел внутри. Еще раз повторю, на Хонде крышку клапанов снимаете, это 2 болта открутить. И крышка клапанов у вас в руках. Все распредвалы, все у вас на виду. Поэтому это не какая-то машина, что там долго надо раскручивать. Там крышку клапанов снимается за 3 секунды на этой Хонде. И, между прочим, никогда не течет. Не надо прокладку новую менять. Хонда была 2.2 в ТЭК, Аккорд на механике. Поэтому вот смотрите, что вот она настоящая присадка от ВМП Авто. Это хуета, которая стоит в Супротеке. Просто Супротека у меня для двигателя нету. Я просто показываю, блядь, что вот это говно, это фирма Супротек, просто говно. Просто самое настоящее говно. Поэтому, блядь, есть вот такой концентрат от ВМП Авто, который стоит 250 рублей, вы сами с маслом разбавляете. Поэтому вот советую присадки от ВМП Авто. Там хотите, заливайте ЕР. Между прочим, от ЕР, я уже говорил, рак ебать. И в Америке запрещен этот ЕР. Компанию оштрафовали эту на 20 миллионов долларов, там или на 200. Я по Ютубу смотрел тоже случайно. Или Алекса Брежнева смотрел, что Алекс Брежнев рассказывал именно за этот ЕР. Или какого-то другого блогера, который живет в Америке. И за ЕР рассказывал, что ЕР от него, он на хлоргексине какой-то сделан этот ЕР. И от него рак, он запрещен и вообще в Америке. То есть раковая присадка. То есть, ну, кто заливает, например, ЕР, блядь, аккуратно, или руки по-новому сильно мойте бензином там, или с мылом, я не знаю. Ну, старайтесь не соприкасаться с этой присадкой, потому что действительно раковая присадка, и действительно в Америке она запрещена. А у нас в России долбоебы тоже заливают все ЕР. Ну, пусть вы, короче, не долбоебы, конечно, извиняюсь, я долбоеб, что так говорю. Но факт в том, что я просто, когда раковая присадка, я уже готов всех долбоебами здесь обозвать. Потому что нахуй она нужна, правильно? Когда есть русские присадки, которые тоже в Америке заливают. Я лично сам смотрел тоже по телевизору, как мужик джипа заливал старого именно ресурс в баночке. Ну, вот такой баночки сейчас покажу. И показывал свою выхлопную трубу, как она у него сзади блестела. Он там американец радовался от этой присадки. Вот именно от этой, что в руках. Но это одинаковая присадка вот с этой. Просто самому надо ее разводить вот эту. А это уже разбавленная. Ну, то есть, если не хотите разбавлять, 400 рублей отдать, она уже разведенная. А эту надо с маслом разводить. Ну, хотя хули ее там разводить. Выдавил, блядь, она сама в двигателе размешается, если на то пошло. Вот такие дела. Спасибо за просмотр. До свидос.